Так, друзья, сегодня небольшой лайфхак для вот такой погоды. Видите, вот осень, грязь. Будем бороться со скрипом обводного ремня. Тот, который идет на генератор, там еще какие-то механизмы приводит. В большинстве случаев скрипит, свистит, скрипит из-за того, что вышли из строя обводной ролик или ремень сам ненадлежащего качества. Бывает жесткий ремень, бывает потресканный, еще что-то с роликом, там проблемы. Но сегодня не об этом речь. Сегодня, вот сейчас, наверное, слышно, нет, идет некоторый свист. Я покажу, как с этим бороться. Вот здесь у меня тут всякая автохимия. Вот такая, сразу скажу, она не помогла. Использовал какую-то вот штуку, аналог ВД-40. Есть специальная хрень для устранения скрипов. Брызгал, помогает на 3-5 минут. Все, скрип дальше продолжается. Купил вот такую вот щетку за 50 рублей. В магазин улетел у меня пакетик. Ладно. Что делаем? Вот, думаю, слышно, да? Вот этот бесячий звук. Что будем делать? Берем щеточку и просто вот так вот рабочую сторону ремня чистим потихонечку. Вот так вот. Там набивается всякая пыль, какая-то грязь, песчинки. Они туда внутрь ремня впечатываются и начинают скрипеть. Вот так вот. Таким образом вот прочищаем ролик. Не ролик, точнее ремень. Можно ролики тоже. Но нужно это все аккуратно, ребята, чтобы не затянуло никуда. Вот так вот потихонечку чистим ремешочек. Можно ролики вот так вот, те же самые, вот видно, не видно, ролик почистим. Этот тоже ролик можно аккуратненько почистить. Только, ребята, аккуратно, чтобы вас не замотало. Все, почистили. Как вы, наверное, уже слышите, скрипа нет, свиста нет. Едем дальше. Вот такой вот лайфхак. Пользуйтесь. Машина, кстати, Приора.